реплики. Скучно, грустно мне здесь, дорогуша, но не знаю, куда мне пойти. Не влечет меня больше другая, но такой мне, как ты, не найти. Расстались в обстановке натяжной, когда сердце терзали враги. Расставаясь, ты мне говорила, для меня ты себя береги. У землянки засыпано снегом, часто снишься, и мне ты во сне. Твое имя в лесу перед боем, вырубаю назом на сосне. Если любишь, так значит дождешься, а не любишь, тогда тому быть. Целовать тогда будешь другого, но другой так не сможет любить. Вот. А потом уже я про партизанские леса, сядем на привале. Ребята, Аня, ну что-нибудь. Шумел сурово брянский лес, и тучи хмурились над нами, а по тропинкам по лесным пришли с боя партизаны. Нам дали небольшой привал, вставало солнышко над нами, и командир давал приказ: пора, ребят, Москва и Ленинград за нами. Мы в партизанских отрядах сражались, били фашистов, чем только могли, под откос поезда отправляли, что фашисты на запад с России везли. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да лесной бурьян. За победу выпьем, друзья, нам леса, болота позабыть нельзя. Уходи, хваши, скорей, так решили деды. Рейхстаг берем, и вам капут, и будет день победы. Дорогой длинной, доночкой темною бежал фашист, какой у них был страх. А наши русские, бессмертные солдаты, подняли над Рейхстагом красный флаг.